Бисмиллах, именем Господа миров. Мы, Нохчи, с истока жил, здесь обитает, в горах Кавказа и равнин, не терпящий диктата гнет, потомок древнего Хуррита, законы Божьи стережет, и ничего здесь не забыто, заветом дедовским предавшись, все тяжести терпя неся, не покоряясь все примерно кремлевскому и злу и грязи, не имеющий рабов господ, весь на алтарь поклав себя, с свободой спаянный народ, наш род и ген свой бережет, Мессией Нухом привнесенный, любовью сильной и безмерной, отвагой страшно дерзновенной, благородством удержимый, свободы дух сплетенный в узел, как монолит гранитных скал, и образец всего он миру в веках не раз уж подавал. Вознес дарованный удел он пред жизнью твердо беспредел, Создателю покорно чисто, надеясь на Эдема место, где в оккупации он вечно, как обреченный, бьет врага. А гостю все, и стар, и млад, желанно преподносят дар, где каждый приютить вас рад, здесь гость желанный Божий дар. Наш ген очаг свой стережет, дарованный Всевышним благо, ведь истина она одна, богобоязненных награда, она и только нам нужна, коль здесь лишь истина чиста, и только с ней нам жизнь желанна, свободы, равенства, добра. Мы для нее приходим в свет, из-за того встречаем смерть, как за нее даем обет. Обета свяще лишь Создатель, и не уймет наш неприятель, и не поймет того наш свет. В покорности и есть ответ, а правда истины зарыта, где врут так нагло и открыто, да так, чтоб не поняв никто, коварством, грязью и обманом манипулируется тираном. Наш мир невежеством забит, и так трусливо он молчит, мусульманский и христианский, подобно страусу безмозглой, зато душа моя скорбит. Но как спасение, облегчение, заветы свыше нам гласят, держаться стойко, твердо, зорко, не опускаться низко, жалко, как тот безумный истукан, чтоб не попасть в его капкан. Делитесь мыслью и умом, держитесь вместе все дружней, заверь в Аллаха все покорно, тот путь, где нет препятствий вам, гласит закон ведь Божий нам. О, как тебе зато блаженно, покорный воздаем хвалу, и сколько в небесах созданий, и сколько в океанах суш, и сколько на земле творений, и столько же сред тысяч гуш. Рассей тот мрак, ты всемогущ, сними оковы с их сердец, с неимущих нести венец, в душах заблудших тьма сердец, ведь мрачен кажущий конец. А сколь покорно и смиренно с тобой торговлю заключив, как без боязни несомненно судьбу свою тебе вручив, без колебаний и сомнений пришли к тебе с полей сражений шахидов, братьев, их тысяч душ, Нохчи лучшие сыны герои, и тот невежда, кто из мрака твоею волей вышел в свет. Их всех не счесть не поименно, лишь ты, сведущий обо всем,
Героев, рыцарей Кавказа мы всех их братьями зовем, пришедших к нам для всех примерно, для пробуждения от мрака плеяда горских удальцов, чтоб усмирилась та собака, что сеет всюду горы горя, и как кровавая расплата был поучителен наш пример, где подан ясный как награда потомкам мудрого Кавказа и братьям вечного ислама, а также всем имущим здраво различить добро от зла. Знамение вечного на виду в той битве, где за 200 дней в Ичкерии в первую войну отправленных в ад падших жизней, где столько же за 10 лет погибло вражьего солдата в афганской бойне на предмет. И этот факт предъявлен миру, как для мыслителей просвет, для пробуждения от спячки, чтоб не играли с ними в пляски, да чтоб не верили в их сказки, все покоряясь без оглядки. Враги сегодня так убого, вампирами вцепившись в плоть Кавказа древнего седого, стязаются над слабым скот. Они скулят кругом повсюду, пропагандируя по миру, те сцены кровью выставляя, скрывая ложью нашу правду, что имя наше оскверняя, затмить нохчица в мире славу, но разбиваются, как треск шайтана козни их невечные, знакомство с нами знает блеск. Во всем Аллах силен в расчете, возмездие все возьмет под арест, и лишь тогда вы все уймете, когда свершится наша месть. И той расплатой мы довольны, и только здесь вершится суд, что орошением для наших сердец покорных Божий суд, когда имперский бес и граф войдет в гиенну, как Голиаф. Это написано в самый коварный, в самый черный, в самый скорбный, в самый тяжелый, в самый вероломный акт империи, в самый незабываемый и в самый непростительный день для нашего народа за 23 февраля от 44 года, в канун боли и скорби того дня от 23 февраля 2008 году. Эрсбин Абу Бакр.